Моя безбожная Россия, священная моя страна, ее равнины снеговые, ее цыгане кочевые, ах, им ли радость не дана, ее порывы огневые, ее мечты передовые, ее писатели живые, постигшие ее до дна, ее разбойники святые, ее полеты голубые, и наши солнце и луна, и эти земли неземные, и эти бунты удалые, и вся их глубина, и соловьи ее ночные, и ночь плавно ледяные, и браги древние хмельна, и кубки полные вина, и тройки бешено степные, и эти спицы расписные, и эти сбруи золотые, и крыльчатые престижные, их шеи лебяжья крутизна, и наши бабы избенные, и сарафаны их цветные, и голоса девиц грудные, такие русские, родные, и молодые, как весна, и разливные, как волна, и песни, песни разрывные, какими наша грудь полна, и вся она, моя ползучая Россия, крылатая моя страна. Мне осталась одна забава, пальцы в рот и веселый свист. Прокатилась дурная слава, что похабник я и скандалист. Ах, какая смешная потеря, много в жизни смешных потерь. Стыдно мне, что я в Бога не верил, горько мне, что не верю теперь. Золотые далекие дали, все сжигает житейская мреть. И похабничал я, и скандалил для того, чтобы ярче гореть. Дар поэта ласкать и корябать, роковая на нем печать. Розу белую с черной жабой я хотел на земле повенчать. Пусть не сладились, пусть не сбылись эти помыслы розовых дней, но коль черти в душе гнездились, значит, ангелы жили в ней. И вот за эти веселье мути, отправляясь с ней в край иной, я хочу при последней минуте попросить тех, кто будет со мной, чтоб за все, за грехи мои тяжкие, за неверие в благодать, положили меня в русской рубашке под иконами умирать. Тебе покорный, ты сошел с ума. Покорна я одной Господней воле. Я не хочу ни трепета, ни боли. Мне муж палач, а дом его тюрьма. Но видишь ли, ведь я пришла сама. Декабрь рождался, ветры выли в поле. И было так светло в твоей неволе, а за окошком сторожила тьма. Так птица, прозрачное стекло, всем телом бьется в зимнее ненастье, и кровь пятнает белое крыло. Теперь во мне спокойствие и счастье. Прощай, мой тихий, ты мне вечно мил, за то, что в дом свой странницу пустил. Вы помните? Вы все, конечно, помните. Как я стоял, приблизившись к стене, взволнованно ходили вы по комнате и что-то резкое в лицо бросали мне. Вы говорили, нам пора расстаться, что вас измучила моя шальная жизнь, что вам пора за дело приниматься, а мой удел катиться дальше, вниз. Любимая, меня вы не любили, не знали вы, что в сон еще людском я был, как лошадь, загнанная в мыле, пришпоренная смелым ездоком. Не знали вы, что я в сплошном дыму, в развороченном буре быте, с тобой мучаюсь, что не пойму, куда несет нас рок событий. Лицом к лицу лица не увидать, большое видится на расстоянии, когда кипит морская гладь, корабль в плачевном состоянии, земля — корабль, но кто-то вдруг за новой жизнью, новой славой в прямую гущу бурь и вьюг ее направил величаво. Теперь года прошли, я в возрасте ином, и чувствую мысли по-иному, и говорю за праздничным вином, хвала и слава рулевому. Сегодня я в ударе нежных чувств, я вспомнил вашу грустную усталость,
Теперь я сообщить вам чувств, каков я был и что со мною сталось. Любимая, сказать приятно мне, я избежал падения с кручи, теперь в советской стороне я самый яростный попутчик. Я стал не тем, кем был тогда, не мучил бы я вас, как это было раньше, за знамя вольности и светлого труда, готов идти хоть до Ла-Манша. Простите мне, я знаю, вы не та. Живете вы серьезным умным мужем, что не нужна вам наша маята, и сам я вам ни капельки не нужен. Живите так, как вас ведет звезда, под кущей обновленной сени, с приветствием вас, помнящий всегда, знакомый ваш Сергей Есенин. Все ушли, и никто не вернулся. Только верный обет у любви мой последний. Лишь ты оглянулся, чтобы увидеть все небо в крови. Дом был проклят, и проклято дело. Тщетно песня звенела нежней, и глаза я поднять не посмела перед страшной судьбою моей. Осквернили пречистое слово, растоптали священный глагол, чтоб с сиделками 37-го была я окровавленный пол. Разлучили с единственным сыном, в казематах пытали друзей, окружили невидимым тыном крепко слаженной слежки своей. Наградили меня немотою, на весь мир окаянно кляня, обкормили меня клеветою, опоили отравой меня. И до самого края доведши, почему-то оставили там. Любо мне, городской сумасшедший, по предсмертным бродить площадям. Жизнь — обман с чарующей тоскою. Оттого так и сильна она, что своею грубою рукою роковые пишет письмена. Я всегда, когда глаза закрою, говорю, лишь сердце потревожь. Жизнь — обман, но и она порою украшает радостями ложь. Обернись лицом к седому небу, по луне гадая о судьбе. Успокойся, грешник, не требуй правды той, что не нужна тебе. Хорошо в черемуховой вьюге думать так, что это жизнь — стезя. Пусть обманут легкие подруги, пусть изменят легкие друзья, пусть меня ласкают нежным словом, пусть острые бритвы злой язык. Я живу давно на всем готовым, ко всему безжалостно привык. Холодят мне душу эти выси, нет тепла от звездного огня. Те, кого любил я, отреклись, кем я жил, забыли про меня. Ну и все ж теснимый и гонимый, и я, смотря с улыбкой на зарю, на земле мне близкой и любимой, эту жизнь за все благодарю. Марина Цветаева к Брюсову. Улыбнись в мое окно, или к шутам меня причисли, не изменишься равно. Острых чувств и нужных мыслей мне от Бога не дано. Нужно петь, что все темно, что над миром сны нависли. Так теперь заведено. Этих чувств и этих мыслей мне от Бога не дано. Владимир Маяковский. Красавица.
Смокинг в штопорен, побрит, что надо, по гранд по опере гуляю грандом. Смотрю в антракте, красавка на красавице, размяк характер, все мне нравится. Талии, кубки, ногти в глянце, крашеные губки розой убеганится. Ретушь у глаза оттеняет синь его, спины из газа цвета лососиньего. Упадая с высоты, пол метут шлейфы. От такой красоты сторонитесь, рефы! Повернет в бриллиантах уши, пошевелится шаля, на грудинке ряд жемчужин обнажают шиншеля. Платье пухом, не дыши, аж на старом, на марже, только файда крепдышин, только облако жаржет. Брошки блещут, на тебе, с платья с полуголова. Эх, к такому платью бы, да еще бы, голову. Сергей Есенин. Черный человек. Друг мой, я очень и очень болен. Сам не знаю, откуда взялась эта боль. То ли ветер свистит над пустым и безлюдным полем, только кроша в сентябрь осыпает мозги алкоголь. Голова моя машет ушами, как крыльями птица. Ей на шее ноги маячить больше не вмочь. Черный человек, черный, черный, черный человек на кровать ко мне садится. Черный человек спать не дает мне всю ночь. Черный человек водит пальцем по мерзкой книге и гнусавя надо мной, как над усопшим монах читает мне жизнь какого-то прохвоста из-за булдыги, нагоняя на душу тоску и страх. Черный человек, черный, черный. Слушай, слушай, бормочет он мне, в этой книге много прекраснейших мыслей и планов. Этот человек проживал в стране самых отвратительных громил и шарлатанов. В декабре в той стране снег до дьявола чист, и метели заводят веселые прялки. Был человек тот авантюрист, но самой высокой и лучшей марки. Был он изящен, к тому ж поэт, хоть с небольшой, но ухватистой силой, и какую-то женщину 40 с лишним лет называл скверной девочкой и своею милую. «Счастье, — говорил он, — есть ловкость ума и рук. Все неловкие души за несчастных всегда известны. Это ничего, что много мук приносят изломанные и лживые жесты. В грозы, в буре, в житейскую стынь, при тяжелых утратах и когда тебе грустно, казаться улыбчивым и простым – самое высшее в мире искусство. Черный человек, ты не смеешь этого, ты ведь не на службе живешь, водолазовый. Что мне до жизни скандального поэта? Пожалуйста, другим читай, рассказывай. Черный человек смотрит на меня в упор, и глаза покрываются голубой блевотой, словно хочет сказать мне, что я жулик и вор, так бесстыдно и нагло обокравший кого-то. Друг мой, я очень и очень болен.
Сам не знаю, откуда взялась эта боль. То ли ветер свистит над пустым и безлюдным полем, только кроща в сентябрь осыпает мозги алкоголь. Ночь морозная, тих покой перекрестка. Я один у окошка, ни гостя, ни друга не жду. Вся равнина покрыта сыпучей и мягкой известкой, и деревья, как всадники, съехались в нашем саду. Где-то плачет ночная зловещая птица, деревянные всадники сеют копытливый стук. Вот опять этот черный на кресло мое садится, приподняв свой цилиндр и небрежно откинув сюртук. «Слушай, слушай!» — хрипит он, смотря мне в лицо. Сам все ближе и ближе клонится. Я не видел, чтоб кто-нибудь из подлецов так ненужно и глупо страдал бессонницей. Ах, положим, ошибся, ведь нынче луна. Что же нужно еще напоенному дремой Мирику? Может, с толстыми ляжками тайно придет она, и ты будешь читать свою дохлую, томную лирику. Ах, люблю я поэтов, забавный народ. В них всегда нахожу я историю сердцу знакомую. Как прыщавый курсистке, длинноволосый урод говорит о мирах, половой истекая истому. Не знаю, не помню, в одном селе, может, в Калуге, а может, в Рязани, жил мальчик в простой крестьянской семье, желтоволосый, с голубыми глазами. И вот стал он взрослым, к тому ж поэт, хоть с небольшой, но ухватистой силой, и какую-то женщину 40 с лишним лет называл скверной девочкой и своею милую. Черный человек, ты прескверный гость. Эта слава давно при тебе разносится. Я взбешен, разъярен, и летит моя трость прямо в морду его, в переносицу. Месяц умер. Синеет в окошко рассвет. Ах ты, ночь! Что ты ночь наковеркала? Я в цилиндре стою. Никого со мной нет. Я один и разбитое зеркало. Марина Цветаева. Ошибка. Когда снежинку, что легко летает, как звездочка, упавшая скользя, берешь рукой, она слезинкой тает, и возвратить воздушность ей нельзя. Когда, пленясь прозрачностью медузы, ее коснемся мы капризом рук, она, как пленник, заключенный в узы, вдруг побледнеет и погибнет вдруг. Когда хотим мы в мотыльках-скитальцах видать не грезу, а земную быль, где их наряд? От них на наших пальцах одна зарей окрашенная пыль. Оставь полет снежинкам с мотыльками и не губи медузу на песках. Нельзя мечту свою хватать руками, нельзя мечту свою держать в руках. Нельзя тому, что было грустью зыбкой, сказать: «Будь страсть, горя, безумствуй, рдей!» Твоя любовь была такой ошибкой, но без любви мы гибнем, чародей.
Еще весной благоухает сад, еще душа весеннится и верит, что поправимы страстные потери. Еще весной благоухает сад. О, нежная сестра и милый брат, мой дом не спит, для вас раскрыты двери. Еще весной благоухает сад, еще душа весеннится и верит. Еще благоухает сад весной, еще в глазах моих блестят слезинки, еще влекут безвестные тропинки, еще благоухает сад весной. О, жизнь моя, ты вся еще пред мной, черемух цвет пророчит мне снежинки. Еще благоухает сад весной, еще в глазах моих дрожат снежинки. А я устал, а юность позади. Зачем же сад весной благоухает? Взор отсверкал, померк и потухает. И я устал, и юность позади. О, жизнь моя, ты вся еще в груди, вопью тебя, и сердце воспылает. Пусть я устал, пусть юность позади, но сад еще весной благоухает. Мне нравится, что вы больны не мною. Мне нравится, что я больна не вами, что никогда тяжелый шар земной не уплывет под нашими ногами. Мне нравится, что можно быть смешной, распущенной и не играть словами, и не краснеть удушливой волной, слегка соприкоснувшись рукавами. Мне нравится еще, что вы при мне спокойно обнимаете другую, не прочите мне в адовом огне гореть за то, что я не вас целую, что имя нежное мое, мой нежный, не упоминаете ни днем, ни ночью в суе, что никогда в церковной тишине не пропоют над нами «Аллилуйя». Спасибо вам и сердцем, и рукой за то, что вы меня, не зная, сами так любите, за мой ночной покой, за редкость встреч с закатными часами, за наше негуляние под луной, за солнце не у нас над головами, за то, что вы больны, увы, не мной, за то, что я больна, увы, не вами. Весенний день горяч и золот, весь город солнцем ослеплен. Я снова я снова молод, я снова весел и влюблен. Душа поет и рвется в поле, я всех чужих зову на ты. Какой простор, какая воля, какие песни и цветы. Скорей бы в бричке по ухабам, скорей бы в юные луга, смотреть в лицо румяным бабам, как друга целовать врага. Шумите, вешние дубравы, расти трава, цвети сирень, виновных нет, все люди правы в такой благословенный день. Был вечер музыки и ласки, все в дачном садике цвело. В его задумчивые глазки взглянула мама так светло. Когда ж в пруду она исчезла, и успокоилась вода, он понял, жестом злого жезла ее колдун увлек туда. Рыдала с дальней дачи флейта, сияние розовых лучей. Он понял, прежде был он чей-то, теперь же нищ стал ничей.
Он крикнул «Мама!» вновь и снова. Потом пробрался, как в бреду, к постельке, не сказав ни слова о том, что мамочка в пруду. Хоть над подушку икона, но страшно. Ах, вернись домой. Он тихо плакал. Вдруг с балкона раздался голос: «Мальчик мой!» В изящном, тоненьком конверте нашли ее, прости. Всегда любовь игру сильнее смерти. Сильнее смерти, да. О, да. Бессонница, Гомер, тугие паруса. Я список кораблей прочел до середины. Сей длинный выводок, сей пояс журавлиный, что над Элладою когда-то поднялся. Как журавлиный клин в чужие рубежи, на головах царей божественная пена. Куда плывете вы, когда бы не Елена? Что трое вам одна, ахейские мужи? И море, и Гомер, все движется любовью. Кого же слушать мне? И вот Гомер молчит, и море черное ветистое шумит, и с тяжким грохотом подходит к изголовью. Хэр, Володя, глядите в тетрадь. Ты опять не читаешь, обманщик. Погоди, не посмеет играть, не мимо этот гадкий шарманщик. Золотые дневные лучи теплолаской травку согрели. Гадкий мальчик, глаголы учи. Ох, как сложно учиться в апреле. Наклонившись, глядит из окна гувернантка в накидке лиловой. Пролинолс сегодня грустна, хоть и хочет казаться суровой. Не осилить тоски леденца. О, великая жизнь и приманка. Во дворе без надежд без конца заунывно играет шарманка. Высокомерием дух твой помрачен, и оттого ты не познаешь света. Ты говоришь, что вера наша — сон, и марево — столица эта. Ты говоришь, моя страна грешна, а я скажу, твоя страна безбожна. Пускай на нас еще лежит вина, все искупить и все исправить можно. Вокруг тебя и воды, и цветы. Зачем же к нищей грешнице стучишься? Я знаю, чем так тяжко болен ты. Ты смерти ищешь и конца боишься. Как я люблю любить. А вы когда-нибудь забываете, что любите, когда любите? Вот я никогда. Это как зубная боль, только наоборот, наоборотная зубная боль. Только там ноет, а здесь и слова нет. Какие же они дикие дураки, те, кто не любят. Сами не любят, будто дело в том, что самих никогда не любили. Я не говорю, конечно, но устаешь как в стену. Но вы знаете, нет такой стены, которую бы я не пробила. А вы замечали, как все они, даже самые целующие, даже самые как будто любящие, так боятся сказать это слово. Как они его никогда не говорят. Мне объяснил один, что это грубо, отстало, что зачем слова, когда есть действие. А я ему: нет, действие еще ничего не доказывает, а слово все. Мне ведь только от этого человека и нужно. Люблю. Пусть потом как угодно не любит, что угодно делает. Я действиям не поверю, потому что слово было. Я ведь только и кормилась этим словом. Оттого так и отощала. А
Анна Ахматова. Я научилась просто мудро жить. Я научилась просто мудро жить, смотреть на небо и молиться Богу, и долго перед вечером бродить, чтоб утомить ненужную тревогу, когда шуршат во враге лопухи и никнет гроздь рябины желто-красной. Слагаю я веселые стихи о жизни тленной, тленной и прекрасной. Я возвращаюсь, лижет мне ладонь пушистый кот, мурлыкает умильней, и яркий загорается огонь на башенке озерной лесопильни. Лишь изредка прорезывает тишь крик аиста, слетевшего на крышу. Если в дверь мою ты постучишь, мне кажется, я даже не услышу. Как я люблю любить. А вы когда-нибудь забываете, что любите, когда любите? Вот я никогда. Это как зубная боль, только наоборот. Наоборотная зубная боль. Только там ноет, а здесь и слова нет. Какие же они дикие дураки, те, кто не любят. Сами не любят, будто дело в том, что самих никогда не любили. Я не говорю, конечно, но устаешь как в стену. Но вы знаете, нет такой стены, которую бы я не пробила. А вы замечали, как все они, даже самые целующие, даже самые как будто любящие, так боятся сказать это слово, как они его никогда не говорят. Мне объяснил один, что это грубо, отстало, что зачем слова, когда есть действие. А я ему: нет, действие еще ничего не доказывает, а слово все. Мне ведь только от этого человека и нужно. Люблю. Пусть потом как угодно не любит, что угодно делает. Я действиям не поверю, потому что слово было. Я ведь только и кормилась этим словом. Оттого так и отощала. Александр Блок. О, я хочу безумно жить. О, я хочу безумно жить, все сущее увековечить, безликое вочеловечить, несбывшееся воплотить. Пусть душит жизни сон тяжелый, пусть задыхаюсь в этом сне. Быть может, юноша веселый в грядущем скажет обо мне: простим угрюмство, разве это сокрытый двигатель его? Он весь дитя добра и света, он весь свободы торжество. Назначь мне свидание на этом свете. Назначь мне свидание в 20-м столетии. Мне трудно дышать без твоей любви. Вспомни меня, оглянись, позови. Назначь мне свидание в том городе южном, где ветры гоняли по взгорьям окруженным, где море пленяло волной семицветной, где сердце не знало любви безответной. Ты вспомни о первом свидании, тайном, когда мы бродили вдвоем по окраинам, меж домиков тесных, по улочкам узким, где нам отвечали с акцентом нерусским. Пейзажи и впрямь были бедные и жалки. Но вспомни, что даже на мусорной свалке жестянки и склянки сверканьем алмазным, казалось, мечтали о чем-то прекрасном. Тропинка все выше кружила над бездной. Ты помнишь ли тот поцелуй поднебесный? Числа я не знаю, но с этого дня ты светом и воздухом стал для меня. Пусть годы умчатся в кружении обратном, и встретимся мы в переулке гранатном. Назначь мне свидание у нас на земле,
твоем потаенном, сердечном тепле. Друг другу навстречу по-прежнему выйдем, пока еще слышим, пока еще видим, пока еще дышим. И я сквозь рыданье тебя заклинаю. Назначь мне свидание. Назначь мне свидание. Хотя б на мгновение, на площади людной, под бурей осенней. Мне трудно дышать. Я молю о спасении. Хотя бы в последний мой смертный час. Назначь мне свидание у синих глаз.